привет, ребята, с вами снова Наргиза Нерри, и это мое второе видео, надеюсь, вам понравилось мое первое видео. Так вот, я решил, что выкладывать буду видео по понедельникам. Хм. Так вот, это видео называется о моих подарочках на, Этот... на 14 февраля, ну что ж, давайте же начнем. Давайте начнем. Первое, что мне подарили, это вот такой вот палмолив шоколадный. Он очень вкусно пахнет. Ах, вообще капец, я даже не, не могу описать вам это словами, что он так вкусно пахнет. Короче, неописуемо словами. Это мне подарила мамочка. И еще мне мама подарила вот такой вот, скажем, календарик с моего дня рождения очка и тут календарь 2016 год. Ууу, крутя, отлично. М -м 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 -м. Дальше. Пандора. Да, Пандора как бы. Сейчас откроем вот такой вот прикольный очень. Какие? Скажем. Тут у меня лежит салфеточка. Блин полфеточку для протирания шарма всяких. Кстати, скоро мне закажут шармы. Пока я не знаю, где моя Пандора лежит. А короче, где-то она лежит. Okay. Oh. я знаю, где она лежит. Вот тут лежит. такой вот коробочки. И вот у меня такая вот такая Пандора. Поэтому вот скоро закажем шарники. Ну уже заказали практически. И это, наверное... Ауч, Валентина мне очень много подарили, но я пока их не буду, показывать даже. что их капец, такое большое количество. Но все же. И давайте, наверное, я вам покажу, что мне подарили на день рождения. Отлично! Давайте начнем! Ко мне пришли друзья, и Если очень много открыток, поэтому давайте же начнем. Ну что ж, первое, это вот такая вот открытка с днем рождения, пони. И что самое интересное, смотрите. Та -да, та -да, та -да, та -да. Тут выскакивает лошадочка. Круто! Спасибо большое, это от Кати, Спасибо большое. Дальше бабушка и девушка подарили такую вот штучку. Тут типа написано, что это от них, и там еще денежка. Дальше от Камели. Вот такая вот денежка. Спасибо большое. И очень прикольно кстати. Дальше от твоей подушки Ильины, Вот такая вот прикольная. Очень с днем рождения. И там всякое желание, все такое. Спасибо большое. Очень рада. Ну что ж, сестра. Мы... А, еще. Диляра, моя подружка одноклассница, не знаю как правильно, подарила мне вот такую вот штуку тут типа за для тут подарочек такой, очень прикольно, спасибо большое. Кто там, войдите. А, Дальше она подарила еще тоже денежку, вот. И этот, что она еще подарила? Вот такие вот, короче. Там, короче, монетки типа 70, победы, лет и все такое. Ну вот все такое. Дальше мне сестра с подарили. Нет, сестра подарила вот такую вот штуку. Тут, короче, типа надо рисовать на дереве. И вот, кстати, ой, и Вот, кстати, уже краски всякие от того, что, ну, рисуют. Дальше вот мне подарила вот такую вот прикольную очень открыточку. Сделала сама. Спасибо большое. Также она подарила еще вот такую вот открыточку. Спасибо большое. Ребят, всем большое за такие прелестные подарки. Надеюсь, вам понравилось это видео. Если так, поставь мне палец вверх. Подпишись на мой канал. Если ты еще не подписан, на подписан. Люблю, целую, обнимаю. Пока!